Всем привет! По поводу скрипа автомобиль Chery Tiggo 8, да и вообще Chery Tiggo. 3 дня я ездил со скрипом, пока сам не посмотрел. Получается, вот тормозные колодки, здесь защитный кожух. Вот он. Вот этот защитный кожух вот здесь вот. Он загнутый. Сейчас увеличу. Вот он, загнутый. И там получается застрял камень. Вот он. Вот так вот стоял с той стороны. Вот у этого борта. Получается, тот борт не давал вот этому камню вылететь. Вот он его затер. Вот так вот. Увидел фонариком, взял отвертку, подковырнул и сдернул этот камень. Всем удачи, никаких скрипов.